Всем привет! Вы на канале Саня Механик. Сегодня будем менять масло. Фильтр масляный, фильтр салона, фильтр воздушный на Шкоде Rapid 17 года. Объем 1.6, двигатель MPI. Масло заливаем Mobil 5W30. Фильтр масляный мановский, фильтр воздушный мановский. И виксовский фильтр салона угольный. Для слива масла надо снять пластиковую защиту, на которой находится 7 болтов под головку на 13 и вот такие саморезы под звездочку. Снимаем пластиковую защиту, ложим болтики. Сливная пробка масла, масляный фильтр. Сейчас будем сливать. Открутить сливную пробку вам понадобится 45-я звезда. Вот сливная пробка находится в поддоне. Срываете ее и сливаете масло. Масло в обрезанную посудину. Пока сливается масло, можно заменить воздушный фильтр. Фильтр находится на двигателе в таком пластиковом коробе. Откручиваем пока саморезы. Открутили все саморезы, поднимаем крышку, вот находится воздушный фильтр. В принципе, еще в нормальном состоянии. Ставим сюда новый. И также в обратном порядке закручиваем все саморезы. Меняем фильтр салона. Фильтр салона находится с пассажирской стороны под торпедой. Здесь находится фильтр салона. Снимаем вот этот обесшумный кусочек обесшумки. Вот эта крышка. Отодвигаем к центру пластиковые защелки. И снимаем эту крышку. Вот. И отсюда сам выезжает воздушный фильтр. Вот это место. Берем новый фильтр. И таким же образом его сюда вставляем. Раз. Вставили. Берем крышечку. Одели. И защелкнули. Все, крышечка на месте. Назад ставим обешумку. Все, фильтр помененный. Закручиваем сливную пробку. Поджали. Откручиваем масляный фильтр. Спецключом. Да. Сорвали. Подставляем баночку и откручиваем. Мажем резиночку маслом и закручиваем на место. Зажимать фильтр от руки. Заливаем масло. Единственная неудобная конструкция клапанной крышки. Нет возможности поставить лейку. Поэтому как-то вот так вот заливаем. У кого хороший меткий глаз, у кого глаз косой, просим у кого глаз меткий, чтобы залили. Обычно, если я с вечера сильно бухаю, я с утра масло не меняю, потому что сюда попасть будет просто нереально. Залили 3,5 литра. На щупе у нас сейчас максимум. Запускаем двигатель, даем поработать 10-15-20 секунд, глушим и через минуту-полторы проверяем уровень, чтобы закачал масляный фильтр. Заводим автомобиль. Чтобы запустить двигатель, надо выжать сцепление. Без сцепления автомобиль не заводится на механике. Сцепление отпущено, ключ не работает. Выжимаем сцепление, двигатель запускается. Даем поработать 10-15-20 секунд, до минуты. Проверяем контрольный замер масла. Ты еще наебнись яму. Масло ушло примерно пол-литра. Ну, чуть меньше. Сейчас доливаем масло еще. Объем вышел ровно 4 литра канистра Mobil.
Всем спасибо, подписывайтесь на наш канал.